So ist es nun, Herr Major. Ну вот, господин майор. Ich glaube, ich sterbe. Вот я и умираю. Bitte schreiben Sie meiner Familie. Прошу вас сообщить семье. Hören Sie damit auf, Müller. Перестаньте, Мюллер. Mit mir geht es zu Ende. Нет, со мной все кончено. Я давно ждал этого. Gewartet? Ждали? Ja, gewartet. Да-да, ждал. Ich habe auf eine solche Stunde. Ждал такого часа, Ohne Schlachtgetöse. когда не будет грохота боя, Feuersbrünste. не будет запаха крови, Was ist пожаров. geschehen? Что произошло с нами? Wir sind auf russische Мы Minen. подорвались на русских минах. Die anderen А durchgegangen. другие прошли? Das weiß ich nicht genau. Не знаю точно. Wahrscheinlich. Во всяком случае, Mit Ihnen, Müller, werden wir unseren Sieg... мы с вами еще выпьем в Астории, в знаменитом петербургском отеле. Нет, Ich werde nicht. я уже не выпью. Und Sie, Danwitz? А вы, Данвиц, Sie sicher, dass... уверены, что вы будете там? Reden Sie keinen О Unsinn. чем вы говорите, Мюллер? Haben Sie niemals gesehen, wie Вы man... никогда не видели, как бурят землю. Anfangs dringt der Bohrer. Сначала бур идет легко, Doch dann wird es schwieriger. потом все труднее. Dann beginnt der Bohrer Потом буры начинают ломаться, крошиться. immer öfter. Все чаще. Sie sind Geologe, Müller. Вы геолог, Мюллер. Sind immer zu Вы всегда были weichlich. слишком интеллигентны для военного. Aber nein, Herr Major. Нет, нет, господин майор. Die Sache verhält sich anders. Дело в другом. Wir waren der Meinung, Нам казалось, что эта земля sei weich. очень мягкая. Das ist aber nur die erste. А это был только первый, Die obere Schicht. поверхностный слой. Und dann А дальше kam Granit. дальше гранит. Hören Sie auf, Hauptmann. Перестаньте, капитан. Я вам приказываю, замолчите. Ich schweige. Я замолчу. Ich werde bald. Скоро навсегда замолчу. Может, снарядами зажгли? Или самолеты? Штыками убиты. Откуда здесь взяться немцам? Ведь это же в тылу ополченцев. Что же они гады? Женщин и детишек. Назад! Разговоров! Назад! Машину надо в лес! Все. Нету больше Васи Разговорова. Что с тобой? Нога! Нога! Немцы! Скорей в лес! Все, Пастухов. Больше не могу. Черт. Неужели немцы прорвались к нам в тыл? Не думаю. Мы бы слышали артиллерию, гул танка. Скорее всего, это десантники. Ну, что будем делать? Тебе надо срочно попасть в штаб, предупредить Чорохова, что немцы прорвались. Один не пойду. На спине на тебя дотащу. Ты не дотащишь. Дотащу. Ты где воспитывался? В армии. Иди, Евгений Иванович, иди. Здесь недалеко, километров 8. Ну, хорошо, Алексей. Но имей в виду, я вернусь. Чего бы это ни стоило. Вот тебе еще обойма. Мне одной хватит. Ну, как говорится, до скорого. Только ни в коем случае не меняй место, понял? Ну?
Warte mal. Warum? Hast du was gesehen? Nee, dachte bloß. Los, kommt weiter. Wir müssen zusammenbleiben. Rückt auf. Los, los. Левее забирай. Левее. Быстрей, быстрей. Товарищи! Пастухов! Кто здесь? Подойдите сюда. Я ранен и подойти не могу. Вы кто? Майор Звягинцев. А вы кто? Востриков, инструктор Лужского райкома партии. Вышли вот лес прочесывать. Говорят, десантники где-то высадились. Вон туда пошли, с минометами. Совков, давай со своими вперед. Ясно. Первая группа, за мной. С ногой-то, кажется, худо. Эй, доктора сюда! Алёша, Вера? Алёша, Алёша, За мной! ты ранен. Сейчас я все сделаю. Потерпи, потерпи, сейчас я все сделаю. Сейчас. Ну как, Алёша, лучше? Хорошо. Вера, как ты здесь оказалась? Я потом расскажу. Но как могло случиться, что ты одна? Почему Анатолий? Его нет. Немцы его расстреляли. Что? Но он в Ленинграде. Что? Что ты сказал? Что ты? Толя жив? Жив. Он шел с отступающими с юга. Я видел его. Нет, нет, нет. Этого же не может быть. Где он сейчас? Где он сейчас? Я же сказал, в Ленинграде, дома. Ну вот и мы. Как батальон? Все в порядке, майор. Батальон на месте. Варвара Семеновна, здравствуйте. Федор Васильевич. Здравствуйте. Здравствуйте. А вы никак ранены. Да ерунда, царапнула. И вот домой отправили. А ваших-то никого нет? Как никого? Записку оставили? Ключ. Дорогой папа, маму эвакуировали на Урал. Я мобилизован и направляюсь в действующую часть. Вот и конец альтернативе. Наши войска продолжали вести бои с противником на Смоленском, Коростенском, Белоцерковском направлениях и на Эстонском участке фронта. Существенных изменений в положении войск на фронте не произошло. Я предоставил вам честь захвата второй большевистской столицы. Я поставил под ваше командование 2 армии и воздушный флот. На вашем пути не было, как на других фронтах, ни мощных оборонительных линий, ни больших воинских группировок русских.
А вы, фон Лейб, стоите здесь, почти в 200 километрах от того места, где вам надлежало быть. Петербург должен быть взят в самое ближайшее время. Слушайте мой приказ. К карте. Надо прекратить лобовые атаки Лужской линии. Они вам не удаются. Ищите обходных путей. Бейте русских у Новгорода и Кингисеппа. Бейте, бейте со всей силой. Далее. Линия Москва-Петербург должна быть перерезана в районе МГИ. Вам предстоит в ближайшие дни развернуть решающие для всей нашей армии операции. Простите, мой фюрер, означает ли это, что наступление наших войск на Москву откладывается? Я не хуже, чем все мои генералы, понимаю значение Москвы. И она будет взята. После того, как вы, фон Лейб, возьмете Петербург, а Рунштедт захватит Украину и отрежет Москву от хлеба и угля. Вас всех гипнотизирует Кремль. Но сопротивление русских на моем фронте все возрастает. Естественно. Сталину не может быть неясно, что, потеряв Петербург, он тем самым окажется на грани полного поражения. Поэтому мы усилим сейчас ваши армии за счет группы «Центр». Это все. Я жду действий. Решительных. Будет исполнено, мой фюрер. Я награждаю вас, майор Данвиц, орденом Железного Креста. Поздравляю тебя. Почему ты молчишь? Мой фюрер, я не заслужил этот орден. Мой отряд отступил, мой танк был подбит, я получил ожоги и выбыл из строя. Ты храбро дрался. И в ближайшие дни у тебя будет возможность доказать, что ты достоин высокой награды. Мой фюрер, может ли это быть, что мы недооценили противника? Я не знаю, что движет им, страх, отчаяние или большевистский фанатизм. Они подрывают себя вместе с окруженным нами дотом. Они пускают себе последнюю пулю в лоб, чтобы не сдаться в плен. И я не могу понять, почему. И, по-твоему, это может служить оправданием? Нет, не оправданием. Но научите, как сломить сопротивление врага. Одно ваше слово, и я пойму. Жестокость. Но мы и так... Нет, Данвиц. Мы должны быть настолько жестокими, чтобы человечество содрогнулось. Запомни. Жестокость. Еще и еще раз жестокость. Солдаты, перед вами остатки большевистской армии и последние людские резервы гражданского населения Петербурга. Еще один рывок группы армии «Север», и мы отпразднуем победу, и война с Россией будет закончена. С 10 июля по 8 августа 29 дивизий фон Лейба, 1200 самолетов, почти 1500 танков, 12 тысяч орудий штурмовали, бомбили и обстреливали укрепления, созданные ленинградцами и войсками Ленинградского фронта. 8 августа под Кингисеппом враг прорвал нашу оборону
и устремился вперед, обходя с фланга Лужскую группу войск. Над Ленинградом нависла смертельная угроза. 20 августа на собрании партийного актива Ленинграда Ворошилов говорил о нависшей над городом опасности. И тем не менее, все его выступление было проникнуто бодростью и оптимизмом. Он говорил, что у советских войск есть возможность не только задержать продвижение противника, но и уничтожить его. Речь Жданова была более суровой и горькой. Вопрос стоит о жизни и смерти. Либо рабочий класс Ленинграда будет превращен в рабов, и весь его лучший цвет будет истреблен, либо соберем все силы в кулак и устроим фашизму могилу под Ленинградом. На следующий день в ленинградских газетах появилось подписанное Ворошиловым, Ждановым и Попковым воззвание. Братцы-моряки, балтийцы, товарищи мои боевые, и вам мне говорить о верности присяге, о верности Родине. Эти священные понятия вы впитали в себя с молоком матери. Я ведь с вашими отцами громил белогвардейцев. Неужто ж вы недостойны своих отцов? Неужто ж мы склоним головы перед фашистской гадиной? Не бывать тому! Расколотим их! И на этот раз! А ну, пошли! Больно? Да не тут. Больно. Бомбежка! Нет, это была не бомбежка. 4 сентября, установив севернее Тосна дальнобойные орудия, немцы впервые начали обстреливать ленинградские улицы. А 8 сентября враг захватил Шлиссельбург и тем самым замкнул кольцо блокады. В тот же день немецкая авиация произвела первый дневной налет на город. Пройдите. Здравствуйте, товарищ Кузнецов. Здравствуйте, товарищ Сталин. Вы видели Жукова? Я не заезжал в наркомат, а прямо с аэродрома отправился к вам. Мы отзываем из Ленинграда Ворошилова. Командующим назначен Жуков.
Очевидно, вы разминулись. Враг прорвал нашу оборону севернее Красного Села. Он обстреливает Пулковские высоты и город. В Питере создалось тяжелое положение. Очень тяжелое. Садитесь. В какой мере корабли Балтийского флота участвуют в обороне Ленинграда? Корабельная артиллерия громит врага на ближних и дальних подступах к городу. Вы разрешите, товарищ Сталин? Да. Вот здесь, между островами Эзель и Дага и полуостровом Ханка на западе, и островом Гоглунд, и другими островами в восточной части залива, оба берега и все водное пространство в настоящее время находятся в руках противника. Во время перехода из Сталина мы потеряли 60 кораблей. 59, товарищ Сталин. 59 из 197 кораблей. Очень большие потери. Но они могут быть гораздо большими. Да, товарищ Сталин. Немцы рассчитывали потопить весь флот. После выхода из Сталина наша эскадра подверглась ожесточенному нападению. Это был ад, сквозь который прошли наши корабли. Я уверен, что не было и нет на свете другого флота, других моряков, кроме советских, которые оказались бы способными на такой подвиг. Зачем вы мне все это говорите, товарищ Кузнецов? Зачем? Я знаю, что моряки Балтфлота выполнили свой долг до конца. Но сейчас речь о другом. Обстоятельства могут сложиться так, что немцы могут ворваться в Ленинград. Прикажите подготовить корабли к взрыву. Ни один корабль не должен попасть в руки врага. Ни один. Вы лично отвечаете за выполнение приказа. Составьте телеграмму адмиралу Трибуцу с приказом подготовить корабли к уничтожению. Я такой телеграммы, товарищ Сталин, подписать не могу. Почему? Потому что указания наркома военно-морского флота здесь мало, товарищ Сталин. Поезжайте к Шапошникову и подготовьте приказ за 2 подписями. Начальника генштаба и вашей. Нет, нет, голубчик. Это дело чисто флотское, и я свою подпись ставить не буду. Может быть, вы считаете, что такой приказ преждевременен? Нет, Николай Герасимович, я так не думаю. Ну, тогда почему же? Потому что война есть война. И на войне бывает всякое. Вы готовы поручиться, что, получив наш приказ, какие-нибудь горячие головы там на Балтике не приведут его в исполнение раньше крайней необходимости? Борис Михайлович, настоящему моряку легче пустить себе пулю в лоб, чем затопить свой корабль. Не сомневаюсь, голубчик, поверьте, не сомневаюсь. Так чью подпись ставить первый? Вашу? Мою? Верховного главнокомандующего.
Хорошо. Оставьте текст у меня. Нам нужно в Смольный. Без пропуска не могу, товарищ генерал армии. Должен вызвать начальника караула. Это же генерал Жуков. Часовой прав. Товарищи, к нам прибыл новый командующий Ленинградским фронтом генерал армии Жуков. Генералы Федюнинский и Хозин прибыли со мной. Садитесь, товарищи генералы. Какой вопрос обсуждается на военном совете? В данный момент мероприятие по минированию важнейших военно-промышленных объектов. На предмет. На случай чрезвычайных обстоятельств, Георгий Константинович. Враг, как известно, у ворот города. Вот именно, Андрей Александрович. Предлагаю вопрос с повестки дня снять. Военный совет пока прервать. Мне необходимо более детально ознакомиться с обстановкой. Не возражаете, Андрей Александрович? Пожалуйста. Приглашенные товарищи свободны. Члены военного совета и начальник управления связи, прошу остаться. Где оперативные и разведывательные карты? Вот и вот. У нас, Климент Ефремович, нет времени на излишние формальности. Военный совет налицо. Давайте закончим. Если члены военного совета согласны, то мы продолжим заседание, скажем, 23 часа. Где переговорный пункт? В подвальном помещении, товарищ командующий. Ведите. Выдающийся полководец времен гражданской войны, комиссар по складу своего характера, по темпераменту, Ворошилов принадлежал к тем коммунистам, которые идут впереди и падают первыми с верой в конечную победу. И здесь, под Ленинградом, пренебрегая опасностью, он появлялся на переднем крае, спал урывками в автомашине, проводил совещания. Но от военачальника, ведущего сражения с армией, имеющей огромный опыт современной войны, сегодня требовалось нечто большее. Связь со ставкой есть? Так точно, товарищ генерал армии. Передавайте. У аппарата Жуков. Прошу доложить товарищу Сталину. Командование фронтом принял. Точка. Жуков. Части недавно сформированной 42-й армии, соседствуя с другой 55-й, защищали Ленинград с юга. Но после изнурительных боев были вынуждены оставить Красное Село и отойти на Пулковский оборонительный рубеж. Положение осложняется тем, что основными силами в этом районе являются части народного ополчения, понесшие большие потери. В помощь им под Урицк спешно переброшена 21-я дивизия войск НКВД, но этого явно недостаточно. Майор Сидоров. Кто такой? Я спрашиваю, кто вы такой и почему являетесь без разрешения? Полковник Королев, начальник оперативного отдела. Товарищ командующий, только что получено сообщение, немцы прорвались в район Кировского завода. Какие еще немцы? Я не знаю, но только что сообщили по телефону, и я решил, что необходимо... Кто сообщил? На проводе майор Сидоров, командир истребительного батальона. Он сказал, что немцы... Какими силами? Я не могу знать. Я счел необходимым, не теряя времени, немедленно доложить. А комбату приказал быть у телефона и ждать дальнейших распоряжений. Начальник связи, переключите этого паникера сюда. Есть. Слушай, ты, паникер,
Кто там у тебя появился? Я тебя не спрашиваю, немцы или турки, я спрашиваю, какими силами? Ты чем командуешь? Детским садом или истребительным батальоном? Ну, а раз истребительным, так истребляй. К тому же сам их не видел. Теперь слушай. Если хоть один немец на твоем участке прорвется, хоть на танке, хоть на палке верхом, расстреляю. Понял? Тебя расстреляю. Ничего толком не знаю. Командир взвода, видите ли, доложил ему, что откуда-то с запада по направлению к Кировскому движутся танки. Да и не танки, кажется, а танк. А может, танкетка. Паникер. Еще раз ворветесь с паническим сообщением, разжалую. А теперь поезжайте в район Кировского и через 40 минут доложите по телефону, что это за немцы там такие появились. Да не мне доложите, а адъютанту. Слушаюсь, товарищ командующий. Итак, из ваших сообщений следует, что противник концентрирует свои силы здесь, между Ропшей и Пулково. Так? Так. Так какого же черта вы держите одинаковую плотность войск по всему фронту? Немцы идут танковыми клиньями к Курицку и Пулковским высотам. Именно отсюда они рассчитывают прорваться к Ленинграду. Здесь должны быть сконцентрированы главные наши силы. Георгий Константинович, положение, которое отмечено у вас на карте, сложилось буквально в последние часы. Но, тем не менее, вы правы. Распределение войск сейчас уже не соответствует создавшейся обстановке. Громче. Чего ты шепчешь, как парень девки? Товарищ командующий, полковник Королев докладывает по телефону. В районе Кировского завода противника не обнаружено. Небольшая группа разведчиков-мотоциклистов просочилась в район больницы Фореля, но тут же была уничтожена. Ладно, иди, не мешай. Есть. Следовательно, нам нужно менять границы между 42-й и 55-й армиями. 42-я обороняет Урицкое и Пулковское направление, на сегодня главное. Поэтому приказываю уплотнить фронт 42-й за счет соседней 55-й армии. Но, товарищ командующий, этим мы ослабим Колпинское направление, что рано или поздно установит разведка противника. Что вы намерены предпринять, когда немцы прорвутся через Урицкое или Пулково? Войска имеют приказ ни шагу назад. Мне известны ваши приказы, как, впрочем, и то, что они не выполняются. Я спрашиваю, что будет, если немцы в самом деле прорвутся к Кировскому заводу? И не несколькими мотоциклистами, а крупными силами. Впрочем, можете не отвечать. И без вас известно, что глубина обороны ограничена зоной боев. Войска есть, но их действительно очень мало. Товарищ командующий, мы были вынуждены бросить в зону боев все наши скудные резервы, включая курсантов военных училищ и истребительные батальоны. Я знаю о большой работе, которую проделала партийная организация города. Знаю, Андрей Александрович. Как вы полагаете, сколько орудий и танков можно получить сегодня на Кировском? Вот последние данные. Забрать все. Составкой я договорился. Сколько можно снять с ПВО зенитных орудий и передать в боевые порядки войск? Но, товарищ командующий, уже неделю подряд город подвергается ожесточенным налетам. Отвечайте на вопрос. Что толку защищать город от авиации, если немецкие танки ворвутся на улицы? Через 15 минут доложите мне, сколько орудий дадите, каких. Ясно? Так точно, товарищ командующий. Я полагаю, Георгий Константинович, надо срочно создавать дополнительные рубежи, кроме линии окружной дороги.
Вы правы. Нам очень нужны дополнительные рубежи, но какими силами их держать? Мы еще раз проведем мобилизацию среди коммунистов и комсомольцев. Мы еще раз объявим дополнительный набор добровольцев на предприятиях, в учреждениях, в органах НКВД и в милиции. Может быть, вам, военному человеку, это покажется громкой фразой. Но пока живы коммунисты, силы Ленинграда неиссякаемы. Хорошо. Давайте примем решение. Сформировать 5 стрелковых бригад, 2 стрелковых дивизии, сосредоточив их для непосредственной обороны города. Так? Так. И последнее. Предлагается полковника Городецкого от исполнения обязанностей начштаба освободить. Начальником штаба фронта назначить генерал-лейтенанта Хозина. Генерал Федюнинский пока будет моим заместителем. Возражений нет? Вопрос со ставкой согласован. Всем приступить к реализации полученных приказаний. Я Вальтер. Я Вальтер. Докладываю. Вышел левее Урицка. Квадрат 20, 49. Ждем вас. Господин Оберст? Почему вы здесь, Ланге? Вам было приказано ворваться в Урицк. Мы не могли пробиться. Господин Оберст, это ад кромешный. Стена огня. Мы потеряли 7 машин. Они даже зенитки поставили на прямую наводку. Вы трус. Я лишу вас права участвовать в победном марше. Трамвай. Вы в Петербурге, господин Оберст. Солдаты, за мной! Ложись! Быстро! Солдаты, вы в Петербурге! За мной! Aussteigen! Endstation! Выходите, господа. Приехали. Выходите.
Там, где доложите в штаб дивизии, что мой полк первым вышел на окраину Петербурга. Слушаюсь. Товарищ Кузнецов, мы вчера решили передать из резерва инженерного управления 40 тонн взрывчатки районным тройкам. Взрывчатка получена? Получено. Однако на заседании военного совета, во время которого вы так внезапно появились, рассматривались мероприятия, связанные именно с минированием. Тогда вы приказали обсуждение отменить. Ну и правильно сделал. Мероприятие на случай сдачи города. Товарищ Жуков, ни о какой сдаче речь никогда не шла и не могла идти. Все мы прекрасно понимаем, что немцы могут ворваться в город только по нашим телам. Им придется брать с бою каждый дом, каждую баррикаду, каждую улицу, и они захлебнутся в собственной крови. Поэтому я прошу вас, нет, я требую, никогда не употреблять этого слова «сдача». Я хорошо понимаю, что без отличной организации обороны нам города не отстоять, поэтому мы всегда и во всем вам будем помогать. Но что касается вопроса, о котором зашла речь, Георгий Константинович, то тут между нами должна быть полная ясность. Андрей Александрович, в сегодняшнее тяжелое положение перед нами стоит задача не просто обороны, а активного отпора врагу. Если вчера немцы захватили поселок, станцию или высоту, то сегодня этот поселок, станцию, высоту надо отобрать обратно. Если не удалось сегодня, завтра атаковать, но во что бы то ни стало взять обратно. Вырвать инициативу у врага, вот в чем задача, иначе смерть. Будем минировать. А мысль о неизбежности отступления надо из голов людей выбить. Любыми методами выбить. Разрешите? Алешка! Алешка! Жив, а? Жив! Ну, проходи, проходи. Рассказывай, где ты пропадал? Да что ж рассказывать, Павел Максимович. Лежал в медсанбате, потом в госпитале, теперь вот к вам. Годен к строевой. Это здорово. Нам оперативники в ОХ нужны. Нет, я опять строевой командир. На передовую буду проситься. Да. Знаешь, командующий? Еду к Федюнинскому. Что там нового на последний час? Вот последнее донесение. Генерал Федюнинский накануне был назначен командующим 42-й армией, защищавшей Пулковские высоты. Кто такой? Майор Звягинцев из нашего инженерного управления. А что здесь болтается, раз инженер? Товарищ командующий, я выполнял боевое задание на Лужской линии, получил ранение. Сейчас из госпиталя. То-то тебя вырядили. Куда угодил им? В ногу. Не хочет работать в штабе, снова просится в строй. А ну-ка, пройди. Шкандыбаев. Отправьте его на Кировский. Слушаюсь. Ясно? Товарищ командующий, при чем тут завод? Я прошу отправить меня на фронт. Я знаю... А то, что на Кировском пулеметы стреляют, это ты знаешь? Тебе там баррикады на улице придется строить. От Кировского до площади Урицкого танку полчаса ходу. Сегодня же направить на Кировский. Слушаюсь. Что горит? Кегельная кузница. Недавно загорелась.
шарахнул зажигательным снарядом. А теперь на огонь прилетел, гад. Разрешите? Пожалуйста. Товарищ член военного совета, майор Звягинцев, прибыл на завод из штаба фронта для оказания помощи в строительстве оборонительных сооружений. Здравствуйте, товарищ майор. Знакомьтесь, директор завода. Зальцман. Парторг ЦК на Кировском. Козин. Присаживайся. Разговор как раз по твоей части. Партком предлагает разделить весь завод на 3 объекта обороны. Если они прорвутся, будем драться за каждый цех, за каждый метр нашей территории. Это черт знает, что такое, товарищ Клинцов. Я узнал, что вы здесь, и хочу немедленно переговорить с вами, но меня не пускают. Меня, насколько я понимаю, прислали сюда не в бирюльки играть. Мы спешными темпами сооружаем аварийное водоснабжение, и вдруг, невзирая на все мои категорические протесты, у меня отбирают 30 рабочих. Товарищ Валинский, мы с вами договорились, что по всем техническим вопросам вы будете обращаться к главному энергетику. Но это не технический вопрос, вы понимаете? Это оборонный. Рабочие, которых у вас забрали, пошли занимать боевые позиции на подступах к заводу. Вы это понимаете? Понимаю. Простите. Да, но одна задача не должна исключать другую. Мы примем меры. Примем меры. Рабочая сила вам будет выделена. Благодарю вас. Благодарю вас. Простите. Простите. Здесь у нас ремонтная зона. Прямо с фронта танки идут сюда. А вот там второй сектор обороны. Так. Пройдем? Да. Алексей? Послушай, Иван Максимович. Ты как сюда попал? Здрасте. Погоди. Вера говорила, что ты в ногу ранен. Да вот из госпиталя уже. Да? А теперь к нам, значит? Вам. А вы-то как тут? Вернули. Как специалиста вернули. А теперь, гляди, снова воевать придется. Я с фронта, а фронт ко мне. Вот какие дела, друг Алексей. Плохие дела, Иван Максимович. Совсем Ничего, плохие. ничего. Воздушная тревога. Воздушная тревога. Немецкий самолет сбросил на территории завода парашютистов. Бойцам истребительного отряда немедленно направиться в район танковых цехов. Воздушная тревога. Воздушная тревога. Вон! Нет, это не парашютисты. Не стрелять! Это бомба! Ложись! Ложись! Часть парашютистов! Часть парашютистов! Ложись! Ложись! Летит! Ложись! Ну как, живы? Обошлось. Папа! Папа! Ну, Верк, ты откуда? Раненых привезли в госпиталь. Теперь опять на передовую. Ну? Алёша. Алёшка. Почему не позвонил? Не зашел. Да погоди ты. Я только вчера из госпиталя. Заходи, Алёшенька. Я ж здесь недалеко. Обещай мне, если будем живы, обязательно встретимся. Пожалуйста. Я только теперь поняла, как тяжело терять близких людей. Хорошо, Вера. Пусть будет так, как ты хочешь.
Почему все это произошло? Почему русские солдаты не перебьют своих комиссаров? Почему в окруженном Петербурге не вспыхнет восстание? Нужен еще один шаг, один единственный рывок, одна хитро задуманная операция, и я захвачу этот проклятый город. Жуков говорит, в состоянии, наконец, Кронштадт и вся артиллерия флота подавить огонь этих хулиганов. Береговая и корабельная артиллерия ведет непрерывный огонь по батареям, обстреливающим город. Но вражеские самолеты бомбят и корабли, приходится отбиваться от них. А вы что же хотели, чтобы фрицы позволили вам стрелять, как на полигонах? Сосредоточьте больше огня на районах Вороньей горы и Отрадного. Там тяжелые батареи противника. Даю вам полчаса, чтобы заткнуть им глотку. Может, позвонить еще и Новикову? Нет необходимости, Андрей Александрович. Все истребители уже подняты в воздух. И Трибуцу не нужно было звонить. Он и без нас хорошо знает, как вести огонь и по каким районам. А позвонил я, чтобы успокоить вас. Сядьте, прошу вас. Так, значит, нам ничего другого не остается, как сидеть и ждать. Андрей Александрович, мы с вами не в силах изменить что-либо там наверху. Там наверху люди делают то, что должны делать. Понукать их бессмысленно. И метаться под огнем с места на место тоже. Вы должны не покидать командный пункт. Я понимаю, но я хочу знать, что вы собираетесь предпринять. Сидеть и думать. И я хочу понять, что немцы замышляют. Очень важно знать, будет ли фон Лейб снова штурмовать город своими силами, или Гитлер перебрасывает ему новые контингенты. Как вы полагаете? Никаких сведений о переброске новых частей противника разведка не сообщала. Во-первых, разведчики могли и проморгать. А во-вторых, Гитлер мог начать переброску сейчас, одновременно с массированным налетом на город. А почему вы думаете, что Гитлер поступит именно так? Пробую себя поставить на его место. Вот уже более 2 недель фон Лейб пытается прорваться в город. Бросается как пес на забор и срывается вниз. Не верю, что Гитлер будет долго это терпеть. Ленинград для Гитлера вопрос и стратегический, и престижный. И взять его немцы попытаются во что бы то ни стало. Но даст ли Гитлер фон Лейбу новое значительное подкрепление? Все намеченные Гитлером сроки захвата Ленинграда давно уж прошли. Но этот же фактор времени диктует немцам необходимость скорейшего наступления на Москву. Впереди зима. А так сказать, чисто военная сторона дела.
Но есть и другая, не менее важная, это политическая. Того, удастся немцам захватить Москву или нет, зависит многое. Поведение стран-сателлитов, дальнейшая позиция Турции, да и поведение наших союзников в вопросах дальнейших поставок. Словом, Гитлеру Москва нужна во что бы то ни стало. А раз так, он не рискнет снимать войска с московского направления, я в этом уверен. Ну что ж, логично. Логично. Федюнинского. Как у тебя под Пулковым? Так. Подкрепления подошли. Да брось ты со своим чертовым кодом. Сколько пехоты и танков получил? Так. Саперы закончили свои дела? Ладно. Внимание флангам, понял? Особенно тому, что Курицкую. Глаз с него не спускай. При первом же изменении обстановки докладывай мне немедленно. При первом же. У меня все. Уверен, фон Лей пойдет в обход. В обход чего? Центральной Пулковской высоты, Андрей Александрович. А почему вы так решили? А вот смотрите. Отсюда, с юга, в лоб на Пулково и вдоль Финского залива направления стали шаблонными. Здесь мы привыкли отражать удары. Фон Лейб это учитывает. И именно поэтому на сей раз пойдет в обход с юго-запада. Коля! Ходина! Есть. Вы считаете, что маневр будет столь примитивный? Ну, изобретать что-нибудь грандиозное, воюя с русскими хамами, этот немчик, вероятно, считает ниже своего достоинства. Дескать, посеянки шапка. Да и изобретать что-нибудь особенное у него уже времени нет. Михаил Семенович, подойди сюда. Немедленно подготовь указание Федюнинскому о контрнаступлении на случай, если немец попрет отсюда, в районе Финско-Койрово, в обход высоты. Это первое. Второе. Свяжись с Новиковым и предупреди его, что в самое ближайшее время, возможно, от авиации потребуется произвести массированную бомбежку этого района. И третье. Передай штабу Балкфлота и артиллеристам, чтобы они были готовы поставить заградительный огонь. Понял? Понял. Действуй. Георгий Константинович, Федюнинский сообщил вам новости, подтверждающие ваши предположения? Нет, у него пока все тихо. А почему же вы тогда считаете, что немцы пойдут в обход высоты? Пойдут, Андрей Александрович. Фон Лейб не был бы фон Лейбом, если бы не пошел. Я этого прусака на расстоянии нюхом чую. Я буду у себя наверху. Жданов. Ну что, уже сидишь на месте Жукова? Товарищ Сталин, Жуков наверху в штабе. Я скажу, что аппарат переключили. Не надо. Что нового на фронте? Особых перемен нет, товарищ Сталин. Если не считать, что немцы вот уже 2 часа беспрерывно обстреливают и бомбят город. Надо сделать все возможное и невозможное, чтобы не только отстоять Питер, но и сковать на дальнейшую северную группировку противника. Мы и впредь будем помогать вам, чем можем. Сегодня Ставка решила перебросить на ваш фронт штурмовой авиаполк. Отдан приказ активизировать действия 54-й армии. Я понимаю, что всего этого мало. Но большего сделать Ставка сейчас не может. Понимаем. И мы выполним свой долг, товарищ Сталин. До свидания. До свидания. Будьте достойны героев, которые умели биться за Родину, честь и правду, умели идти в огонь на муки и испытания. Так вперед же, товарищи! Вперед, юность! Вперед! Вишневский говорит. Ленинградцы, вспомним о том, чье имя носит великий город, о неустрашимом Ленине. И ринемся вперед всеми силами. Мы
правильно сказал комбат. Мы все говорили, за нами Ленинград, за нами Ленинград. А теперь уже видно, что он за нами. Наша задача не только не пустить сюда фашистов, но и при первой же возможности контратаковать. Я думаю, что это всем ясно. Ясно. Не первый раз. Почему не первый? Вы что, уже были здесь, что ли? Да я к этой высотке давно пригляделся. Лет 20 с лишним назад. Как это 20 с лишним назад? Погоди, капитан. Так вы здесь с Юденичем дрались? Именно здесь. Здесь его и в гроб вогнали. Но молодежь, разумеется, об этом не помнит. А у меня даже документик один сохранился. Бейтесь до последней капли крови, товарищи. Держитесь за каждую пять земли. Будьте стойки до конца. Победа будет за нами. Это же воззвание Ленина. Да. Ленин. Не потеряйте. Это всем бойцам надо прочесть. Партбилете храню. А партбилет терять не полагается. В битве за Ленинград наступил тот решающий момент, когда на врага было брошено все. Повсюду шли смертельные поединки, которые должны были решить, что крепче. Наступательный пыл гитлеровских солдат, находившихся в нескольких километрах от желанной цели, или оборонительное упорство и стойкость советских воинов, защищавших последний рубеж родного города. Товарищ комбат. Слушаю. Есть. Горелов! Понял! Ну, значит, я начну! Третья рота! За Родину! За город Ленина! Ура! Высотка. Отстояли, Игнатьич, отстояли. Наша высотка. Как была, так и есть наша. Вот. Теперь, значит, тоже.
Товарищ командующий, очередная атака отбита. Но из района финского Койрова на нас движется облако дыма. Что я говорил? Теперь тебе ясно, что они хотят обойти высоту под прикрытием дыма? Немедленно прикажи своим артиллеристам ставить заградительный огонь перед Кискиным и финским Койровым. Тебе поможет Кронштадт и авиация. Дашь немцам прорваться, не жить нам обоим на свете. Товарищ генерал армии, докладывает начальник ВВС Новиков. Мои летчики наблюдают в районе Финское Койрово горящие машины. Танки, разбитые орудия и разбегающихся в панике немецких пехотинцев. Хорошо. Мой фюрер, под Петербургом ничего утешительного. Войска фон Лейба по-прежнему ведут упорные бои. Русские изменили тактику. Они используют любую возможность для ответных ударов. Ваше мнение? Я знаю, от своих верных солдат вы всегда требуете только правды. Потому полагаю, что фон Лейб не способен справиться с поставленной перед ним задачей. Он стар и, как оказалось, слаб, но все-таки я не вижу необходимости заменять его. Любой новый командующий начнет с просьбой вернуть назад те части, которые вы, мой фюрер, уже распорядились передать фон Боку. Все это в значительной степени осложнит задачу концентрации основных сил на московском направлении. Меня украли победу. А вы, Гальдер, говорите таким тоном, как будто ничего не случилось. Стоять на рельсах петербургского трамвая, видеть город в бинокль, иметь возможность громить его из пушек и не овладеть им. 3 месяца я держал на северо-востоке 2 армии. Сотни тысяч солдат, танки, целый воздушный флот. В то время как мои дивизии под Смоленском истекали кровью. Я вас спрашиваю, зачем? Для чего? Я еще месяц назад должен был быть в Петербурге, а сегодня уже в Москве. Мой фюрер, я полагаю, прекратив попытки немедленно овладеть Петербургом, мы сохраним десятки тысяч немецких солдат, необходимых нам для взятия Москвы. А Петербург доконают голод, артиллерия, блокада. Но никакой капитуляции не принимать. Никаких белых флагов. Товарищ командующий, получены разведданные. Из района Флуги в сторону Пскова отходят колонны вражеской мотопехоты, отмеченные танки. От Ленинграда? Ты понимаешь, что говоришь? Или врут твои разведчики? Или тебе данные подсунула агентура противника? Никак нет, товарищ командующий. Я своих людей знаю. Того, что не видели сами, выдавать за факт не будут. Нет, надо еще раз проверить. Ошибка может дорого стоить. Георгий Константинович, а ведь может быть и так. Кончился лимит времени, сил. На очереди у них Москва. Здравия желаю. Докладываю. Неоднократные попытки врага взять Ленинград штурмом провалились. Противник понес огромные потери. И взять город сейчас не в силах. Фронт под Ленинградом
стабилизировался. Прошу вашего разрешения вылететь рано утром 6 октября.